Эпидемия для слабаков. Краснов и Петровский зажигают огни. Велюр отдыхает. Как отмечали красную зону в клубе «Рио» и пивоварне мецената. О законе, который един для всех, точно не сегодня. Не сегодня. Чихал на эту вашу эпидемию, я карантин труба шатал. Кому суждено утонуть, не сгорит. Приблизительно такая логика у владельцев увеселительных заведений Днепра. Судите сами. Красная зона. Ежедневно только в городе Днепр более 300 заболевших. В некоторые дни умерших более десятка. Карантин усиливают, дабы в больницах не случился полный коллапс. Но оказывается, карантин для слабаков. То есть для бабушек в троллейбусах и продавцов хозтоваров. Это лампочку купить, надо соблюдать дистанцию, показать ковид-сертификат и обязательно надеть маску. А вот настоящие объекты критической инфраструктуры – ночные танцполы. Например, клуб «На секунду» депутата городского совета Днепра Загида Краснова «Рио». Ночная дискотека «Рио Пати». Минимум с 500 человек. Очередь внушительная. Народ чихал на меры предосторожности. Посмотрите на кадры изнутри. Какая социальная дистанция. Тем более выступает российский рэпер Пирокинезис. Сюр, не находите? Мало того, что шабаш в красной зоне, да еще и ради приезда исполнителя страны-агрессора. Впрочем, украинский депутат Краснов и до этого предоставлял свой клуб русским пивунам про пятые точки и молочные железы. Вроде Ганвеста. Поэтому ничего нового. И даже в разгар эпидемии не считают нужным поставить на паузу доставку такого высокоинтеллектуального контента. Когда сторисы с этой карантинной вечеринки разлетаются по всему Инстаграму, на место приезжает полиция. И им отвечают, что они делают экспресс-тесты всем, прикрываются разрешением Минздрава. Конечно, в постановлениях Минздрава проплешин касательно карантинных и противоэпидемических мер пруд-пруди. Например, даже факт необходимости предъявления сертификата о вакцинации или справки о том, что имеются противопоказания к прививке, любой юрист в суде разнесет в пух и прах. Но тут вопрос, хотим ли мы жить строго по закону или вообще хотим ли жить? Неужели поход в клуб является той жизненной необходимостью, без которой человек погибнет и умрет в ломках без творчества очередного певца ртом? Да и вопрос тут не только в конкретном индивидууме. Все эти ночи живых мертвецов, как их называют в соцсетях, это вызов медицинской системе прежде всего. Врачи ведь не спрашивают пациента, где он заразился. К сожалению, на прибывших в реанимацию нет браслетов из ночных клубов. Иначе бы хоть какая-то видимость справедливости в живой очереди критических пациентов была бы. А больницы сейчас действительно на пределе. Кстати, об этом очень здорово говорят депутаты и помощники того же Загида Краснова на телеэфирах. Днем пугали народ эпидемией, а вечером пошли считать выручку от очередной дискотеки. Вот, например, 2 дня гуляли в Барон-Разгуляеве, клубе, аффилированном с еще одним выдающимся авторитетным не то меценатом, не то оппозиционером Александром Петровским. Депутаты из сферы влияния этого персонажа также частые гости на его собственном канале. И как думаете, о чем вещают? А почему городская власть не выполняет противоэпидемические меры? Но выключается эфир на канале и открывается пивоварня, где 2 дня дискотека с диджеем. Эти кадры прислали нам посетители. Если до 11 вечера на входе была некая имитация экспресс-тестов, то после полуночи гуляй рванина. Ну что ж, вызывать к совести владельцев ночных клубов, еще и имеющих отношение к политике, что небо красить. Поэтому им можно только подкинуть идеи для будущих тематических вечеринок. 1000-й пациент недели.
чертова дюжина умерших. Антиваксер Сет.